Здравствуйте, мои дорогие! Любите ли вы волшебные сказки? Те, которые затрагивают самые потаенные участки вашего сердца, после которых становится светло на душе и начинаешь верить в добро, любовь и хочется творить и жить? Если да, оставайтесь. Я Ольга Суворова, автор исцеляющей книги «Сны золотого дракона». Что такое исцеляющее творчество? О моей книге вы сможете послушать в отдельном видео. Ссылку я оставлю под этим роликом. А сегодня я открываю новый подкаст, который называется «Сказки у камина». И открываю я этот подкаст своим творческим произведением, которое называется «Город мастеров». Усаживайтесь поудобней и добро пожаловать в мир волшебного исцеляющего творчества. Город мастеров. За окном завывал холодный осенний ветер, а в окно раздраженно стучался дождь. Видимо, эти двое что-то не поделили и теперь хотели найти того, кто их рассудит. В доме же успокаивающе потрескивал огонь в камине. В кроватке лежал маленький мальчик, укутавшись в пуховое одеяло. Рядом располагалось массивное деревянное кресло-качалка, в котором разместился сухонький старичок. На плечи он накинул шерстяной плед с причудливыми разноцветными узорами. На спинке кресла расположилась маленькая белая сова. Кажется, она дремала, недовольная ярким светом от огня. «Деда, расскажи сказку». Мальчик явно не мог заснуть из-за сильного шума за окном. «Да я уже от старости все сказки забыл». Старик потер узловатые кисти рук, согревая их. «Ну тогда что-нибудь интересное. Откуда у тебя такое одеяло необычное?» Мальчик взглядом указал на плед, в который кутался старик. Старик кашлянул, долго молчал, раскачиваясь в своем кресле. Взгляд его застыл. Тонкая паутинка пелена промелькнула во взоре. Человек явно погрузился в свои воспоминания. «Сказку, говоришь? Ну хорошо, будет тебе сказка», — наконец произнес он немного охрипшим голосом. Еще немного помолчал, прокашлялся и сказал: «Как-то давно, в далеких краях, в окружении гор стоял необычный город. Необычен он был своими жителями. Это был город мастеров. Именно мастеров с большой буквы. Город располагался в красивой долине с лугами, усыпанными множеством цветов. С гор спускалась река с прозрачной водой. Склоны были покрыты густыми лесами. Сам город был прекрасен. Все дома были украшены изящной резьбой и мозаиками. Дороги вымощены гладкими камнями разноцветных цветов. И казалось, что идешь по каменному ковру. Настолько было искусно уложены узоры. Люди в городе совершенно не гнались ни за богатством, ни за техническими новшествами. Каждый житель был мастером в своем деле. Они творили, создавая неподражаемые предметы быта и искусства. Но ценились в этих изделиях не только красота, изящество, неповторимость, а их целительные свойства. Мастера закладывали в каждое творение энергии разных качеств. Например, одна тарелка
придавала необычный вкус еде. Другая активировала и усиливала полезные свойства еды. Один плед мог снять жару владельца, другой создавал настроение спокойствия и безмятежности. Вот мой плед дарит мне силы и бодрость. В моем возрасте, согласись, нужная вещь. Немного хрипловато рассмеялся дед. Все предметы в домах дополняли друг друга, создавая неповторимую ауру гармонии и уюта. Люди в городе не нуждались ни в лекарях, ни в охранниках. Лечить было некого, порядок поддерживался сам собой. С разных уголков Земли и даже с других звездных систем в город устремлялись торговцы и мастера. Товары города мастеров знали и ценили во всех странах. Ведь согласись, что любому человеку хочется иметь дома какой-нибудь предмет, который меняет атмосферу, наполняет ее миром, любовью или исцеляет кого-то. Наверное, со временем усилиями мастеров могла бы поменяться вся жизнь не только на нашей планете, но и в других галактиках. Деда, а как мастера так делали, что все предметы становились волшебными? Мальчик, подперев мягким кулачком пухлую щечку, восхищенно слушал рассказ. Не волшебными. Просто каждое свойство, ощущение имеет свое качество энергии, свой код. Когда мастера начинали творить, создавать новые изделия, они эти коды закладывали в свой труд. Но помимо этого, для того, чтобы изделие зарядилось нужными качествами, важно было, чтобы мастер имел сердце, наполненное любовью ко всему сущему, чистые мысли и помыслы. Его не отягощали страхи, обиды, жалость и гнев. Во время работы человек был сконцентрирован на своей работе, на запланированном результате. Ни о чем другом он не думал. После создания новой вещи мастер активировал ее светом своего сердца. А как работает сейчас большинство людей? Тысячи разноплановых мыслей обо всем на свете, переживания, страдания. Поэтому не могут ничего сильно уникального создать. Старик печально вздохнул, погрузившись в свои мысли, но потом продолжил. Только представь, утро. Солнце поднимается над зданиями, лучи тонкими нитями тянутся к стенам и мостовым. И вот ярко вспыхивают тысячи кусочков мозаики. Город начинает искриться, как шкатулка с драгоценными камнями. Распахиваются окна. По улицам начинает разливаться красивая музыка. Она порхает, как маленькая юркая птичка в лугах. Это музыканты создавали неповторимую атмосферу для всех, кто направлялся в свои мастерские. Чтобы создать вдохновение, чтобы творение шло так же легко и радостно. Мастер-ткач готовит рабочее место, перебирая шерстяные и шелковые нити, но сперва он садится, вслушиваясь в парящую музыку, входя в нужное состояние, настраиваясь на создание нового. И вот работа закипела. Со стороны кажется, что он играет на пианино, так вдохновенно, легко, эмоционально порхают его пальцы. Он что-то шепчет, тело его раскачивается в такт движения рук. Временами кажется, что его окружает облако золотой пыльцы. Глаза мальчика распахнулись
И еще шире от рассказа деда ему уже слышались мелодия, парящие над городом. Но случилось так, дед поменял позу, пожевал губами, немного нахмурился, что правителю одной звездной системы не давал покоя успех мастеров на какой-то там отсталой планете Гая. Его система была намного сильнее и больше. Занимались они в большей степени завоеваниями, жили за счет того, что забирали наработки и результаты исследований у побежденных народов. Властитель Ур жаждал не просто стать властителем мастеров. Он хотел узнать их тайну, чтобы стать единоличным владельцем во Вселенной. Я стану самым богатым и влиятельным правителем. Вот он, ключ к завоеванию мира. Был прекрасный теплый осенний день, когда вдруг солнце померкло. В первый миг жители города решили, что налетели тучи, что вполне обычно для сезона дождей. Но в небе начал нарастать гул. Выбежав на улицы, люди с ужасом наблюдали, как с неба опускаются сотни кораблей, заслонив солнечный свет. Металлические монстры приземлились в долине цветов на границе города, полностью оцепив его со всех сторон. В городские ворота ринулась огромная толпа захватчиков. Мастера никогда не воевали до этого, у них не было такой потребности, хотя среди них были искусные кузнецы, ковавшие прекрасное оружие. Навстречу инопланетным воинам вышел глава города по имени Ави. Властитель Ур стоял во главе войска, скрестив руки на груди и с превосходством оглядывал жителей. Землистого цвета кожа, темно-серые глаза, лицо застывшее, как маска. Холодом веяло как от него, от его воинов, от металлических кораблей. Осенние цветы и трава на лугу сразу же сникли, краски померкли. Слушайте меня внимательно, жители города. Я знаю о вашем мастерстве и понял, что только я должен быть обладателем всего того, что вы производите. Также я хочу, чтобы вы раскрыли свои секреты производства. В награду за это вы станете подданными самого великого властителя Вселенной. Будете получать в десятки раз больше денег. Кроме моих людей, вас больше никто не побеспокоит. Вы будете жить в тишине и защите. Если же вы откажетесь, ваш город и вас ждет полное уничтожение. Так громким механическим голосом произнес завоеватель. Ави сделал шаг вперед и произнес спокойно, но решительно: мы свободные люди свободного города и никогда не согласимся стать на сторону зла. Я даю вам сутки на размышления. Завтра вы или соглашаетесь, или будете уничтожены. Ура развернулся, его воины расступились, и он быстро устремился к городским воротам. Когда площадь покинул последний солдат, ворота с грохотом захлопнулись, заперев всех жителей. Мастера стояли тихо, смотрев на главу. Надо было принимать решение, но ни одно из предложенных не было приемлемым для жителей. Постепенно один за одним горожане вслух стали предлагать что-то свое. Гул на площади нарастал. «Вступим в борьбу!» «Нет, убежим!»
Давайте подожжем их корабли!» Глава поднял руку, и шум стих. «Уважаемые горожане, я услышал все, что вы предлагали, но, к сожалению, все эти варианты не подходят. Наши знания, умения не смогут служить ни власти, ни завоеванию. Мы просто потеряем наш дар. Как ни грустно, нам придется покинуть этот мир. Но напоследок мы сможем сделать одну вещь. Это позволит передать наши знания тем, кто в будущем захочет продолжить наше дело». Все опять зашумели, и глава опять приподнял узловатую сухую руку. «Друзья, уходить не страшно. Не думайте об этом сейчас. Вам еще предстоит выполнить самое важное. За эти сутки каждый из вас сделает новую вещь. В этот раз вы заложите в нее коды знаний вашего ремесла. Обычные люди не смогут ничего почувствовать, но когда эти вещи будут попадать в руки тех, кто открыт сердцем и душой, в ком живет жажда исследования, любви и созидания, тем начнут открываться коды. Идите и сделайте самое главное творение вашей жизни». «Но как мы передадим эти изделия, чтобы они не попали в руки завоевателей?» – спросил один мастер. «Мы призовем на помощь птиц». Дело в том, что дар мастеров очень хорошо чувствовали животные. Они не боялись людей, наоборот, в город постоянно прилетали множество зверей и птиц. Они спокойно расхаживали по улицам, даже заходили в мастерские, дома. Всем им были рады в городе, угощали, кого-то исцеляли. И вот работа в городе закипела. Наступила ночь. Звезды, как всегда, весело перемигивались высоко-высоко в небе. Вечности неведомы человеческие переживания. Несмотря на тяжесть ситуации, в городе отовсюду лилась нежная музыка. Горел свет во всех окнах. Казалось, что в городе отмечают какой-то праздник. В воздухе, как во время грозы, чувствовалось электричество, мощный заряд смеси творчества, вдохновения, силы с примесью любви, приперченной многогранной палитрой эмоций. Атмосфера алхимии, магии. Настало утро. Все опять собрались на площади. Глава дунул в свисток. Сотни птиц закружили в небе. Орлы, соколы, большие вороны, голуби, совы. «Помогите нам», — обратился Ави к птицам. «Возьмите по предмету и отнесите их к людям в городах и поселениях. Вы сами почувствуете, кому их нужно отдать. Изделия сами выберут себе хозяев». И вот одна за одной птицы поднимались в небо, неся кто в клюве, кто в когтях шедевры мастеров. Захватчики же решили, что птицы инстинктивно, почуяв беду, покидают город и не стали их задерживать. «А теперь я открою вам самый важный секрет», — громко молвил глава. Он достал из мешочка большой радужный кристалл необычной формы. Этот кристалл много-много лет назад мне передал мой учитель. Он, видимо, знал, что придет время, когда этот артефакт может пригодиться. Это активатор портала в более высокие измерения, в другую плотность. С его помощью мы все уйдем туда. Для этого мира мы больше не будем видимы. Мы станем призраками, легендой. Но на самом деле мы уйдем туда,
где материя не имеет разделения на плохое и хорошее, где нет борьбы. Время пришло. Он пробормотал какие-то слова и нарисовал кристаллом в воздухе замысловатый рисунок. Артефакт вспыхнул, засиял бело-радужным светом, и в пространстве возникла большая сфера. «Вперед, друзья! Пора!» – немного хрипло, но громко воскликнул главный мастер. Через час, когда звездные захватчики открыли ворота и вошли в город, он был абсолютно пустым. Не было ни одной живой души. В домах не осталось ни одного инструмента, ни готового изделия. Только ветер шелестел желтыми листьями по пестрым мостовым. «Деда, а что стало с теми предметами, которые унесли птицы?» У мальчика в глазах стояли слезы, но он изо всех сил старался не дать им хлынуть. Старик смотрел на пламя свечи, жевал сухие губы, кутался в свой яркий плед. По-разному сложился у них путь. Долго никто из людей ничего не чувствовал. Но точно знаю, что в последнее время стали появляться те, кто стал создавать необычные книги, картины, разные предметы, наполненные кодами, которые знали старые мастера. Огонек свечи моргнул, вспыхнул, приобретая форму изящной танцующей женской фигуры. За окном ветер с дождем наконец-то нашли общий язык, ветер притих, дождь шелестел убаюкивающе. Обнявшись, как старые приятели, они с любопытством заглядывали в окно. Мальчик уже спал. Старик все так же сидел в своем кресле, монотонно раскачиваясь. Сова недовольно крутила головой, иногда взмахивая крыльями, когда старик особенно резко раскачивал кресло. Тот же, кажется, не замечал недовольства птицы, дымил трубкой, такой же корявой и древней, как он сам. Его глаза смотрели сквозь окно, сквозь пространство и время. Старик вздрогнул. На какое-то мгновение ему показалось, что рядом с дождем и ветром за стеклом стал проступать красивый город, парящий над землей. От города отделились несколько фигур, и вот они уже смотрят в окно. Дед видел их бородатые светящиеся лица. «Ты все сделал правильно», – прошелестел голос то ли дождя, то ли полупрозрачного лика за окном. Мальчик спал. Ему снился тоже чудесный город. Он бежал по улицам, стоял на площади вместе с мастерами, когда страшный Ур объявлял свой ультиматум. Он переживал со всеми, когда глава Ави произнес свое решение. Когда все мастера разошлись, он остался на площади вместе со старейшиной. Старец подошел к нему, положил тяжелую горячую руку на плечо и произнес: «Малыш, ты не уйдешь с нами. Ты умный, талантливый мальчик. Я хочу, чтобы ты остался в этом мире и приглядывал за нашим наследием. Ты будешь просто наблюдателем, временами помогая предметам со знаниями найти лучших хозяев, а также постепенно подкидывать зерна идей нового вида творения. Ты будешь тем огоньком свечи, который поддерживает свет в сердцах людей. Есть подземный лаз, который никогда не найдут чужаки.
ты спрячешься в нем, а когда улетят захватчики, ты пойдешь в мир. Но, мастер, раз есть лаз, мы можем уйти все. Не оставляйте меня. Мальчик не мог сдержать слез. Если мы останемся, нас будут продолжать преследовать. Твоя задача очень важна. Люди из разных уголков должны поверить в свои таланты, силы и начать созидать то, что раньше им казалось недоступным. Тогда уже никакой завоеватель не сможет справиться с ними и диктовать свои условия. Мальчику снилось, как он уходил по дороге, петляющей сначала по долине, а потом через лес к горам на горизонте. Он уходил с заплечным мешком и небольшой белой совой, которая обосновалась на мешке. Еще мальчику снилось, что он был в том теле и одновременно видел себя со стороны. У того мальчика, кто брел одиноко по дороге, были глаза его деда. Два друга, дождь с ветром, обнявшись за плечи, как два матроса на веселе, покачиваясь и горланя что-то непонятное, сопровождали маленького путника. Нет ничего прекраснее, чем сотворение нового, еще не бывалого. Все складывается всегда как надо. Ветер и дождь кивали, соглашаясь с этим утверждением.